Одесса Станислав. Второй подряд нервный поединок. Для Одессы Николаеве удалось вытянуть на последних секундах. Матч, хотя потом пришлось играть овертайм. Эту игру, к сожалению, вытянуть не удалось. Чего не хватило сегодня для того, чтобы добиться положительного результата? Ну, я могу сказать, что всех с, значит, наступающим, ну, с началом сезона до дома. Как бы по игре ну все отдавались все старались я считаю что мы провалились немножко в начале третьей четверти там вот они сделали эту разницу там 8 очков как бы и ну, у них как бы тоже хорошая команда как бы несмотря на все наши усилия как бы они все равно всегда были там несколько очков впереди как бы, довели игру до победы хотя мы постарались через не могу сделать чтобы что-то поломать есть ли вопросы к Станиславу Стаса, городу, ну, да, да, на удачу Да, на сырь после проигрыша на сбре. Спасибо, Станислав. Спасибо.